Добрый день, дорогие зрители моего канала. Сегодня у нас на обзоре принтер Kyocera P3145. Он при работе очень сильно трещит, застревает бумага, громко работает. Сегодня мы будем это исправлять. Если мои видео вам полезны, не забываем поставить палец вверх и подписаться на мой канал. Ну, поехали. Значит, включаем принтер. Вот такой ужасный треск он издает. Зачастую проблема идет в блоке барабана, его заклинивает. Но не в этом случае. Бывает, что там шнек ломается, шестерня ломается, вала вывода отработки, значит. Но этот случай не тот. Смотрите, значит, если мы убираем привод на блок барабана и включаем, то все работает тихо. Ну что, сейчас я уже чуть подразобрал принтер. Сейчас доберемся, значит, до привода блока фотобарабана и посмотрим, что там может быть за неисправность. Чуть подразобрал принтер, значит, снял все крышки боковые, не стал процесс разборки полностью записывать. Снял верхнюю крышку, тут ничего сложного, я думаю, все разберутся. Значит, попутно снял плату форматера отсюда, она вынимается просто сюда, и снял защитный кожух платы форматера, ну и пару шлейфов откинул. Все, это дело 5 минут, значит. Вот. При разборке, значит, обнаружил следующее. Закрываем нашу крышку. Привод блока барабана вошел в зацеп, значит, начинаем вращать двигатель. Вот, пожалуйста, что-то произошло с шестеренками, происходит треск. Если увеличить, то прям видно, что шестерня стоит на месте и трещит. Сейчас снимем редуктор двигателем привода фотобарабана и посмотрим, что там произошло с шестернями. Сниму и запишу вам. Так, все, открутил тут 4 самореза. Раз, два, три, там снизу 4. Один штекер откинул. Значит, наш привод можно снять. Сейчас я вам запишу. Найду, в чем проблема, и запишу. И покажу. Ну что, по итогам, вот она, наша неисправность. Слезала шестерню привода фотобарабана. Нескольких зубьев просто нет. Отсюда и такой шум. Что? Найдем либо шестерню, либо полностью этот привод в сборе и заменим. Пришлось немного подождать. Шестерня пришла. Вот у нее артикул, вот так это называется. Что, приступим к ее замене. Нужно удалить стопорное кольцо. Шестерня легко извлекается.
Все. Установим обратно этот блок в принтер и полностью соберем его. Собираем все в обратном порядке. Аккуратно прокладываем провода и все их расключаем. Все шлейфы и все провода. Все шлейфы и коннектора расключили. Не забываем подключить шлейфы и вот эти вот здесь. Все, собираем дальше. Так, принтер собран. Все, мы можем теперь проверить работоспособность. Ну все, принтер работает тихо, все отлично. Делитесь комментариями, подписывайтесь. Спасибо за просмотр.